Румяный критик мой, насмешник толстопузый, готовый век трунить над нашей томной музой. Поди-ка ты сюда, присядь-ка ты со мной, попробуй, сладим ли с проклятую хандрой. Смотри, какой здесь вид. Избушек ряд убогой, за ними чернозем, равнины скат отлогой, над ними серых туч густая полоса. Где нивы светлые, где темные леса, где речка. На дворе у низкого забора два бедных деревца стоят в отраду взора. Два только деревца. И то из них одно дождливой осенью совсем обнажено. И листья на другом, размокнув и желтея, чтоб лужу засорить, лишь только ждут борея. И только. На дворе живой собаки нет. Вот, правда, мужичок. За ним две бабы вслед. Без шапки он. Несет под мышкой гроб ребенка и кличет издали ленивого попенка, чтоб тот отца позвал, да церковь отворил. Скорей, ждать некогда, давно бы схоронил. Что ж ты нахмурился? Нельзя ли, блажь, оставить и песенкой у нас веселой позабавить? Куда же ты? В Москву, чтоб графских именин мне здесь не прогулять? Постой, а карантин? Ведь в нашей стране индийская зараза. Сиди, как у ворот угрюмого Кавказа, бывало, сиживал покорный твой слуга. Что, брат, уж не трунишь? Тоска берет. Ага.